В прошлом видео Эдуард купил себе 27-летний Volkswagen Transporter, поэтому приключения начинаются. Ехали мы на заказик, делаем, вышел на улицу, а тут оказывается глушак уже отвалился. Вот в таком виде глушак здесь. А дальше было интереснее. При движении по трассе пошел пар из капота. Кому-то, ебать, смотри, он уже давно начал. Лопнула, значит, вот на этом бачке вот такая штучка, патрубок, на который надевается вот это. Сейчас засунули подальше, кое-как на конус затянули доехать до дома. Стоим на дороге. Вот вы мне говорили, УАЗики ездят полдня. Конец дня, а УАЗик еще ездит. Так что все норм, можно УАЗик брать с аварийкой. Слетел, его, наверное, там уже больше нет, нахуй. Охуенненько. Ну-ка, здесь была такая трубка, она сломалась. Шланг гонит сюда антифриз. Вот эту отпилить, это открутить, а эту подтянуть. Ну давай завтра подъеду, будем что-то смотреть. Ну как хочешь, да. Ребята, если у вас нет трубочки, которую вы сможете поставить в расширительный бачок, берете болт на М8 и вот так вот. Чуа! Ну что, ребят, какая там, говорите, машина не ломается. Вот стоит Nissan Qashqai. Qashqai стоит прямо на дороге с открытым капотом, а УАЗ едет. Так, что-то Эдуард уже глубоко куда-то залез в машину. Фары скинул, он сегодня тут целый день занимается. Здесь после вчерашнего все еще сыро. Тут... глушак он еще не делал. Ну все, сейчас будем заниматься глушаком. Значит, вот он его походу только срезал. Ну вот, вижу. Да, идет циркуляция через вот эту трубочку. Так, следующая фишка. Вот это вот крепление, на котором сидит вот этот бачок, оно было на точечной сварке вот там к корпусу. Вот этот кронштейн. В общем, он отвалился. Сейчас будем садить его на саморез. Так, держи. Это у нас теперь. Все четко. А кто у вас приходил, это электрик делал? Да. Ну, я не стала с ним дальше работать, потому что... Смотрите, он мне так сделал. Ну не, я уже вижу, как он здесь сделал. Нет. Ну это прям электрик, да? Да, электрик прям электрик. Он по этим ходит, когда в дома вот эти, на сплит-систему. Ага. И он мне там вот такую вот дрень сделал вообще, короче. И я сказала, мне такое не надо. А как зовут? Андрей. Андрей зовут, да? В Сыктывкаре, да, живет? Да. Знаете его? Нет, не знаем, просто я смотрю, что такого Нельзя так делать. электрика. Мы напали на след черного электрика в Сыктывкаре по имени Андрей, который обслуживает целый коттеджный поселок в Краснозатонском. Заказчица, кстати, не стала обращаться к тому электрику Андрею, потому что он криво смонтировал кабель-канал. Вот, и правильно сделала, потому что вот так соединять провода ни в коем случае нельзя. Андрей наверняка это знает. Скажу вкратце, если вы живете в поселке Краснозатонском и к вам приходил электрик Андрей, то проверьте, не оставил ли он после себя вот таких скруток. Соединил провода на опрессовку. Теперь это надежно. Соединение проводов на опрессовку, конечно, надежная штука, но посмотрите, как были смонтированы кабели в этом доме. Они просто лежат на полу под кухонным гарнитуром. Этот дом деревянный. Цели и задачи тогда были другие на этом заказе.
Но смотрю на эту картинку, напрашивается металлорукав для защиты кабеля от механических повреждений и защиты дома от этого кабеля. Как считаете, господа электрики? Я не удержусь. Вот этот 6570. 507, 6507. Вот не удержусь и засниму вот это вот подшипник какой-то на Volkswagen. 6507. Со скидкой. Это со скидкой. А так он 8. И набор болтов. 6507. Подшипник. Их 2. И плюс еще какие-то крахаряшки. Все, вот все, что подписано. А это что? Тоже какие-то наконечники, да? Короче, на 30-ку запчастей. Прокладка. На клапанную крышку, да, скорее всего, это 2300. Ну, это ваш магазин, хочешь? Что, у нас первое путешествие на транспортере. Едем в село Доц, 31 километр отсюда. Так, что еще? Ну покажу село, сам там не был еще. Едем баньку подключить, надо посчитаться по электромонтажу. 1707 год, Доц. О, даже велотропа есть. Нифига, живем не знаю. Ну что, все по-доброму. Выезжаем с заказика. Эдуард рулит на своем фургончике. Выезжаем вот из такой кромешной темноты. На этот раз переносим выключатели и розетки в квартире. Всем привет! Ну что, у нас заказик. Замена электрики в квартире. Розетки некоторые скрипят, искрят, некоторые работают через раз, поэтому заказчик решил раз и навсегда разобраться с электрикой. Можно было бы вот эти розетки, которые вывалились, допустим, закрепить заново. Вот. Но в моменте, когда розетку вынимаем, вставляем обратно, гнутся алюминиевые провода, и в какой-то момент они могут просто обломиться, и работать розетка не будет. Это неприятно, когда в квартире, например, сделан новый ремонт, а розетка не работает. Теперь Wi-Fi роутер не просто валяется на полу, а закреплен на стене, и у него есть своя розеточка. С подъездного щитка завели кабель в квартиру и установили в квартире щиток с автоматическими выключателями для удобства отключения групп потребителей в квартире и для защиты кабеля от перегрузок. Ну что, поиски автомобиля продолжаются. Сыктывкар, 13 год, Лада Гранта, седан, 410 тысяч рублей.
С виду, ну, хорошо сохранившаяся машина, как будто за ней ухаживали. И, в принципе, можно брать. Вот я сейчас приехал на место. Здесь вижу, что она вся перекрашена. Вот у нее так покрашено, что даже пыль под краской здесь чувствуется. Вот здесь вот катышки там какие-то. Это просто какая-то жесть. Поиски машины длятся уже 2 месяца с августа. Сейчас конец октября. Как бы ничего страшного, что она покрашена. Просто вопрос, почему покрашена и почему покрашена так плохо. То есть как будто бы реально ее покрасили просто перед продажей. Вот они, какие-то комочки прям под краской закрашены. Красили в каком-то таком дешевом гараже. Потому что покраска тоже даже на Авито, она бывает разная. Так и пишут, что бюджетная покраска, некоторые пишут, что не пишут бюджетная покраска, пишут все хорошо, красим. Вот она, смотрите, вся ржавая внутри. Здесь она вон закрашена прям по ржавчине. Вот это я показываю крыло. Переднее левое. Вот видите, вот эти какие-то ямочки. Либо это такая ржавчина уже, либо это плохо зашпаклевали. Вот здесь то же самое переливается. Тут так. А вот это я вот сфоткаю. Нет, тут не обрабатывает, она обрабатывается, вот здесь ставится какая-то херня. Не, я Тут говорю, она вот ничего то, не что будет. вот оно... Она уже все максимально стерла, что стерла. Да, стерло, это Тут как-то они, все знаете, равно почему надо стирают? защищать Потому что потом. тут краски мало они ложат Ага. от завода. Вот же краску все равно экономят они. Это тоже Лада Гранта, только ей 3 года. И вот по низу дверей стерта краска до металла. Уплотнительной резинкой на двери, которая. 20-й год, 730 тысяч рублей. Если той черной Гранте было 10 лет, и она была перекрашена, то этой Гранте 3 года. И ее уже нужно красить по низам дверей, чтобы этот голый металл не начал ржаветь. Идем сегодня смотреть Невасик пятидверный 2011 года, 380 тысяч рублей, с мятой крышей, такая вот особенность. У нас здесь мятая. У первого хозяина, говорит, лодка, говорит, упала. Но если ее вырвало, то вырвало бы эти крепления ведь тоже. А тут все с креплениями нормально, только вот здесь какая-то мятина. Я не знаю, что там у него. Как так ее вырвало лодку? Вырвало бы вот отсюда, здесь же багажник крепится. Нет, Ладно. лодка, говорит, упала, говорит. Я не знаю, что там у него вырвало. А, упало просто, да? Так, что мы еще смотрим? Ну, рыжики это ладно, бывает. Вот это что, обработка? Или это что там черное такое? Какое-то масло как будто бы. Хрен знает, может обрабатывали. Смотрю, тут вон черное, как будто то ли обработка, то ли что. Не была обработка кузова. Я не знаю. Вот такой и брал. Ну, работает это хорошо. Ох, как хорошо работает. А это что такое? Нихера себе. Без этого не заведется? Без этого не заведется? Из этого нет, надо аккумулятор зарядить. Короче, под замену, да, его? Какого года? Хотя зеленый он горит, я не знаю, почему он так. Работает, конечно, хорошо движок, вообще четко. В общем, что, вот это колесо что-то стучит. Ну, когда его шатаешь, легкий стук есть. И по диагонали задняя тоже что-то какой-то стук. Причем даже такое лязганье небольшое, такое, как бутылка какая-то. Может быть, мостик. В общем, позвонил, завтра поедем на 100, и надо будет посмотреть ее сверху и диагностику провести. Сейчас вот заметил один моментик тут. В общем, на завтра договорился. На 8:30 я позвоню. А тут капот туда. Да. Да, вот здесь что-то было. Видите, вот эта рамка, она вылезает на сантиметр в эту сторону.
А здесь эта рамка наоборот, ее даже не видно, она утоплена туда на полсантиметра. Вот разница вот этой рамки, как она установлена, на 1,5 сантиметра криво. Блин, на удивление по кузову живая, да, немножко пороги, они прям проминаются пальцем, но это я показывал. Ну хотя дверь-то вон тоже проминается. Так что, может быть, не знаю. Ну, 11 лет, конечно. Тут не может быть прям в идеале, но она более-менее прям в хорошем таком состоянии. По кузову. Ну и двигатель работает без стуков. Палец пролезает. А, все понятно. Капот криво стоит, а здесь палец не пролезает. То есть капот криво стоит. Капот надо подать сюда, и тогда он выровняется. И будет ровно. Капот, видать, снимали. Ну, сейчас посмотрим по базам, еще что покажет. Так-то, в общем-то, норм. Но зимних колес нет. Зимние колеса это еще новые. Если вот с такими дисками, это будет 30-ка. 380 и 30, 410, да, уже? 410. А, ну вон жучки сейчас начал видеть. Блин, как будто даже заводская покраска. Ладно, пока все. Завтра поедем на Стошку. А, ну вон еще. Это не грязь, это царапина по крыше. И вот такая вот мятина тут тоже. В принципе, это все выправляется. А здесь даже краски нет, уже ржавчина пошла. Это надо сразу отдавать в ремонт. Угу, понятненько. Пробег. Коллекция пробегов. В 17 году, почти в 17-м, в 16-м 41, 48, 49, 53. Вот это тоже мне непонятно, когда приложение выдает о неуспешном прохождении техосмотра. Что это значит? Он же в итоге, машина же эксплуатировалась. Как-то же он потом прошел этот техосмотр, но это прохождение уже нигде не фиксируется здесь. Показываю, как преображается спа-салон в Сыктывкаре, спа-рай называется, в котором мы выполняли электромонтаж вот этих светильников, подключение электрооборудования, подсветок вот этого столика, ручейков. В общем, это уже финишный вариант. Скоро спа-салон открывается. Декорации выполнены в тайском стиле, и работать здесь будут настоящие тайки. Так, сегодня день, когда везем машину на станцию. Смотреть, поднимем на подъемнике. Вот, потом что еще? Так вот по ходовой проверить колеса, как будто бы стоят по-разному. Тянет, не тянет направо. Вот. И 4-я передача, 5-я передача. У них тоже проблема, там вылетают эти передачи. Прямо они, да? Да, прямо нам. Угу. Сейчас 3-я, да, еще? 4-я, 4-я, да? Свет сейчас не включен. Ну, это габариты. Это ближний. Да. Вот 5-я. Ну да, это 5-я. Да. Ага. Так, аккуратно там впереди что-то тормозят. Ну да, свет надо регулировать, тут он бьет куда-то, хер пойми. Она как будто кривая была, да? Здесь... Это у них стандартно, вот, когда сдают где-нибудь бордюрчики, все что-нибудь. Ну, это на сход развале, желательно просто проверяешь по полной. Вариант, ты ее просто меняешь. Менять, да? Подвесное. Угу. Крестовина или как-то такое? Нет, ну шлицы это тоже стандартные. Вот это маятник, он с болью меняет.
Вот здесь вот. Ну, здесь тоже вот это запотевание надо, скорее всего, из-за того, что вот ступичный начинает люфтить. Потому что меняется и сальник, и, соответственно, ступичный. Если он, как говорится, мовилят только то, что видят. Понятно. Ну, в общем-то, более-менее... Сколько примерно вот то, что вы сказали, допустим, вот этот ступичный? Задний где-то рубль 700 берем. Ну вот с материалами сколько нужно? Ну, материал не скажу. Так, вот 1700 подвесной, это тоже в пределах 1500. Ну, это полностью съем кардана. Это 200 и это где-то. Там вот это маятник, да. Там тоже, если все открутится, где-то тоже до 1000 это все. То есть, ну, где-то в пределах 4000 по работе, а по запчастям не скажу. Ну, плюс-минус, наверное, так же. Значит, осмотр механика показал, что нужно поменять ступичный, маятник и подвесной подшипник, и сзади еще одну тягу. Это в районе 10-12 тысяч рублей работа и материалы. Вот. Плюс местами гнилые пороги. Это тоже нужно подваривать и обрабатывать. Но это еще плюс, наверное, 10-15 тысяч рублей. Запасное колесо я дальше нашел, что неисправно, так как нужно менять вот этот вот сам ниппель. Об этом тоже ничего не сказал продавец. Вот. Ну и плюс самое основное, это 30 тысяч рублей, это зимние колеса. Вот. Ну и мятая крыша, и местами уже ржавая от того, что там царапина до металла. Крышу выправлять, я не знаю сколько это, 10 тысяч рублей, с перекраской 15 тысяч рублей. В общем, в районе 70 тысяч рублей еще нужно вложиться в эту машину. Вот, итого получается, что она стоит сейчас 380, плюс 70 это 450. Вот, созвонился с продавцом, но он уступать по цене не хотел. Поэтому 450 что-то как-то дороговато. В общем, не стал я ее брать. В общем, печальная новость. Аж захрипел голос. Короче, это биржа Binance, где у меня было около $3000 где-то в 2021 году, когда я еще в Сочи был. Загружал туда, ну вот на эту биржу деньги с целью, чтобы приумножить их. Вот, от $3000 осталось $215. Покупал я какую-то шелуху вообще ненужную, какой-то фил. Было у меня его вот 464, это минус и плюс 164, вот примерно на $530 купил какого-то фила. Он рухнул. Ну, в общем, что тут говорить, если ролики посмотреть предыдущие, там, 2-годовалой давности, там видно, что я покупал. И, короче, вот я вам говорю, что осталось $215. Так, это другая биржа. Вот закинул я эти деньги, $215. Будем здесь теперь вкладываться. Смысла держать вот это вот доллары нет на бирже. Говорю, выводить тоже нет. Нужно куда-то сейчас их вкинуть в какие-то, ну, такие более надежные монеты, более известные. Так, ну что значит, вот я купил Атома на $107 и ETC на 106. Смотрю одного блогера, подписан на телеграм-канал его, вот он рекомендовал, не рекомендовал, а говорит, вот эти монеты еще не стреляли. Возможно, что-то будет, потому что сам я проанализировать это не могу, не слежу за этим, вот, слежу за рекомендациями. В общем, новое путешествие у нас по республике Коми, 30 километров от Сыктывкара, едем заказик делать, что-то поменять. Вот, Volkswagen, кто спрашивал, едет, не едет, прет. Гудит, но прет. Шо, ребята, завоняли ремнем, задымились. Мама вкратце пересказывает историю дуэли. Андрей сознался... Кто воняет? Антифриз по-любому. То, что сюда попадает. Не, ну антифриз же есть. Нет, воняет ремнем. Мне кажется, что он на этот попадает и горит. Но у тебя с этой стороны, да, ремни Да. все? Масло тогда натекло, может, туда. Да, ремешком хорошо попахивает. Не крутит.
Стоп, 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 стоп. Вон, на этом. Вон, с этого, со стартера дым идет. Ох, нихера себе. Давай! Давай! А чё он? Так, аккум. Он просто дымит и все. Ни хрена себе. Даже второй аккум не помогает. И все. Полоборота и идет дым со стартера. Сейчас посмотрим, у вас Патриот остановится или нет. А у вас в Патриоте не остановились. Да я вон говорю, что ловлю машину. Сейчас попробовать машину остановить, дернуть тачку, попробовать завести и не оглушить уже до самого города. Наверное, так. Хотя мы будем делать заказ часа 3. Вот, если нет, то ловить машину в другую сторону, в сторону города, домой. Вот, но как-то заказ надо еще сделать. Ардок, нам кажется, едет полиция спасать нас. На УАЗ Патриоте. Сейчас может дернуть нас. Вот я хуй знаю, ты, блядь, лучше разворачиваться. Ехать домой? Один из УАЗ Патриотов это был полицейский УАЗик. В итоге он развернулся, проехал нас, включил мигалки и поехал в нашу сторону. Вот, подъехала полиция, значит, мы подошли, сказали, что нам нужна просто машина, чтобы дернуть за веревку, чтобы завести. Вот, ну, они сказали, что могут вызвать эвакуатор, и им некогда, они едут на какой-то вызов. Вот, но я поблагодарил, что, в принципе, полиция отреагировала и подъехала узнать, что вообще случилось. Дернуть, ищу машину. Стартер сломался, не заводится. Принял, ну вот нам надо завести. Ладно, будем искать машину. Пока нет, вот только 10 минут пока стоим. Мы вызовем попозже. Мы вызовем нам... Нет, у нас мобильники есть, мы вызовем. Я понял. Все. Все, благодарю, что вообще остановились. Благодарю. Минут через 15 остановился Chevrolet Cruze, и мы стали тащить Volkswagen. Не, по-моему, что-то пошло. Ни хрена там этот Cruze, Chevrolet Cruze аж мотыляет по дороге. Ну что, завести не удалось. Вызвали эвакуатор. Загружаем машинку. Аккумулятор сел уже. В общем, привезли мы транспортер на сервис. 3700 стоил эвакуатор.
Сейчас Эдуард у дружбана взял машину. Заправляем и двигаем на заказ. Время 5 часов вечера. Обзор того, что сейчас есть. Да. Крышечка, щиток. Это у нас 2,5. Здесь очень новые. Заменили щиток на металлический, добавили дополнительные автоматы в щиток и гофру добавили, чтобы более эстетический вид был, чтобы кабели просто так не свисали со щитка. И заменили один кабель, который идет на варочную поверхность. Так, ну что у нас там по времени уже? Без 29. Сегодня вот так получилось. Заработали 11 900, но на эвакуатор 3 700, на эту машину, которую Эдуард взял, тоже надо на заправку и в целом. В общем, и на ремонт машинки надо, транспортера. Ну что, мы вернулись в Сыктывкар. В общем, такой вот получился денечек электриков в Сыктывкаре. До встречи, всем пока. Короче, не знаю, ситуация складывается, что вроде машину не надо покупать, как бы вселенная что-то подсказывает. Но с другой стороны, машина охренеть как нужна. Вот сейчас, допустим, у Эдуарда сломалась машина, да, и вот мы завтра будем, короче, как инструмент перевозить, где его хранить, вот в этом проблема. Деньги, которые я давал в долг, и получилось их вернуть спустя 4 месяца. После я вложил в биткоин. По биткоину у меня за это время плюс 12 800.